Это государственная служба из надзвичайных ситуаций. Это люди, рятувальники, которые рятуют жизнь тем, кто попал в беду. Кто же умеет читать, да? Кто умеет читать? Да. Молодцы! А кто же умеет писать? Я! Да. Да. Молодцы! Да. Это может быть наводнение. Это кто-то пошел сам на речку. Это лящий пожарный автомобиль. Кто видел пожарный автомобиль? Я! Да. Сейчас нам расскажут, что такое пожар чем он опасен и что делать, если произошел пожар. Вы знаете, что огонь приносит как добро, так и зло? Да! Вы знаете, что с детям не Да! Но учиться ими пользоваться надо. А учиться надо пользоваться ими. Присутствие взрослых, родителей, приборы, телевизоры, холодильники, да? Да! Все у них холодильники, телевизоры. Молодцы, Бабур никуда не перешел. Вы поняли? Да. Молодцы. Незнакомые вещи, предметы. Да. Да. Обязательно, ни в коем случае, никогда не трогайте. Если вы что-то увидели, лучше покажите взрослым, да. и пусть они разберутся и примут решение. А как в пожарную звонить? Да. Ой, ты молодец какой! Ни в коем случае нельзя брать незнакомые предметы, особенно снаряды. Вы еще маленькие, вы не разбираетесь. Где снаряд, где железяка простая, где опасная вещь, где не опасная. Правильно? Вот ни в коем случае не, не прикасайтесь, не подходите к ним. Лучше сообщите взрослым. Вот сейчас настали холода, но все равно еще будет тепло, может быть еще жарко. Вы, может быть, еще с родителями будете к воде выезжать. Вы знаете, что возле речки нельзя одним находиться? Штаны. Видите, без пуговиц. Почему... Видите, она тоже не на пуговичках, чтобы быстрее одеться. Е -е -е. Настоящего спасателя, да? Вот, видите, специально, чтобы защитить во время пожара. Это опасные петарды для детей. Петарды? Петарды. Это да. За этим сидят в школе. Петарды никто не дает. Знаем, карты могут брать только родители и покупать в специализированных магазинах. <связь> awak lagi Как у тебя дела? Хорошо.